Какие бомбы, ебать. Давайте, все. Ты коротенький? Да это опять проебавший. Это Жека хули проебался. Опять и снова хули. Нет, опять и снова проебал. Кого ты выиграл? Кого ты там проебал, ебаный в рот? А, Еще 15 раз хуярил. повезло тебе хули. Здорово взял. Татарский, Я говорю, он стал. Короткометражка, как Жека приседает. Какой-то как раз татарский купил, да, нормально. О, там Вика, надо будет бумагу. банан скоро будет. Сейчас банан будут хавать, представляете? А? О,